Или можно снимать. Это сепары, да? Да. Ну это вот лицом вниз. Это броня вот лицо. А что не раздеты? интересно? Там мы смотрели, обследовали на предмет то а. самое, особых примет. Татуировка. Да. Это. В пока, бою? Пока, да, это в бою все было. То есть они напали на лоб? Да, да, и. Да, было... да, да, да. Эта ночь была очень богата на события. Приблизительно с часу до трех, до начала четвертого, был мощный обстрел артиллерийский. Были, получается, 82 старые минометы, танк, одиночные установки «Партизан», «Грады» нового заряда они мы видели 28 мая первые испытания этого заряда когда нет осколков и глубокая разрывное действие именно внутрь проникающее, то есть рассчитанное на здания, на блиндажи. С учетом того, что стрельба была по городу, это было спланировано, эти заряды были спланированы специально, то есть других сомнений нет. После этого в начале пятого где-то в 4.15 начался повторный мощный обстрел с танков, крупнокалиберных пулеметов ДШК, минометов 120-х и 82-х и аналогично установок «Партизан». Это было спланировано с целью выхода диверсионно-разведывательной группы, которая в 4.45 подошла вплотную к нашим позициям, частично заняла позиции на одном из опорных пунктов. Далее был бой. Бой был, продолжался достаточно долго. Они, видимо, хотели завладеть полностью позициями, но у них это не получилось. Группа была выбита оттуда. Значит, потери они понесли. Мы нашли значит, троих человек по потерям. Но по перехвату, радиоперехвату, у них 4 человека потеря. Вот С нашей стороны есть раненые, 3 человека раненых, 4 человека контужены и 3 человека убиты. При этом местонахождение одного человека на данный момент еще уточняется с нашей стороны. Далее, в принципе, в около 7 утра, в начале 8 уже бой был полностью окончен. С нашей стороны пришлось выдвигать крупное вооружение с района отведения на позиции. То есть у нас как бы здесь на позициях и рядом ничего нету с крупнокалиберного, согласно Минским соглашениям. То есть пока помощь подоспела, ну, в принципе, дали достойный ответ. Дело в том, что это был поиск прощупывание, скажем так, разведка боем нашего наших позиций. Вот наши позиции достаточно хорошо оборудованы, они так просто их не обнаружишь Там, ни с квадрокоптера, ни, скажем так, ни с каких-то оптических средств. Вот. То есть разведка боем была. Напротив нас у нас стоит батальон. Первый батальон, насколько я знаю, и позывной и копье. Позывное копье. И это было именно подразделение копье. Сотая бригада использует, я же говорю, простой шахтер использовать по-взрослому, скажем так, артиллерийские комплексы вот. не сможет. Вот. Это либо какая-то спецподготовка, но в таком случае это уже не просто шахтер. Вот либо непосредственно под руководством, либо непосредственно сами бойцы, которые относятся к бригаде. Но при этом грамотно продумана, скажем так, их эвакуация своевременная, для того, чтобы нельзя было идентифицировать, конкретно показать, что вот действительно паспорта, военные билеты Российской Федерации.